Ухоженные руки и ноги – это один из самых главных аспектов привлекательности не только женщин, но и мужчин. Современный аппарат для педикюра со струйной системой охлаждения, экологичный и безболезненный, позволяет удалять огрубевшую кожу без риска травм и порезов. Безопасность прежде всего. Салон красоты «Шампань» огромное внимание уделяет стерилизации и дезинфекции всех инструментов многократного использования. Сухожаровой шкаф, в основе принципа действия которого происходит термическая обработка. Температура в среднем 200-260 градусов по Цельсию. Стерилизатор ультрафиолетовый обеспечивает полную стерильность в работе и контролирует инфекционную защиту пациентов. Мастера салона красоты «Шампань» справятся с любой проблемой из области подологии. Коррекция вросшего ногтя, удаление мозолей, натоптышей, обработка стоп с грибковыми заболеваниями. Вам стоит только прийти и не стесняться своих проблем. Маникюр P-Shine – это способ улучшения как внешнего вида, так и здоровья ногтей. Эффективность процедуры P-Shine достигается за счет воздействия экологически натуральных компонентов продукта и специальной японской техники работы с руками. Ключевыми компонентами системы ухода P-Shine являются диатомановая глина, образованная из останков водорослей, найденных на местах древних морей и озер, натуральный пчелиный воск, содержащий более 50 биологически активных веществ, служит для питания, защиты и улучшения текстуры ногтевой пластины. Готовясь к летнему отпуску, необходимо сделать по максимуму косметических и парикмахерских процедур, чтобы ничего не отвлекало от замечательного времяпрепровождения. Ваксация – это разновидность эпиляции, при которой кремообразная масса воска наносится на обрабатываемый участок и после застывания удаляется вместе с волосами. Процедура дает косметический эффект на 3-4 недели. Регулярная ваксация делает волосы более мягкими и тонкими. Фирменный спа-педикюр «Шампань» на основе игристого шампанского, экзотических фруктов и специальных аромадобавок позволит расслабиться и насладиться приятным релаксирующим массажем специалиста салона. Лето – это лучшая пора для легких и беззаботных причесок. Мастера салона красоты «Шампань» всегда за индивидуальность. Они отрицают модные тенденции и ищут и помогут найти ваш, только вам присущий стиль. Олечка, чтобы передать тебе летнее настроение, я решила сделать тебе образ тутти-фрути и подчеркнуть его ягодно-фруктовым мейкапом. Не бойтесь обновлений, экспериментируйте с игрой цвета и оттенков, формой. Когда, как не летом, можно позволить себе быть беззаботной, легкой, игривой, как настоящая лесная нимфа. Салон красоты «Шампань», проспект Гагарина, 14, дробь 2, телефон 40 98 80.